В Маляку к нам сегодня приехала Audi, только сегодня привезли, это А4, покраска крыла и бампера. Уже сняли, уже подготовили к покраске, ждем только краску и будем завтра же красить. 3-4 дня на такую работу у нас уходит. Сам бампер подготовлен к покраске, цена покраски $150. Крыло мы будем красить по мокрому с двух сторон. Цена покраски $130. Забыл упомянуть, что арматурные работы мы считаем отдельно. Снять, поставить из Audi бампер и крыло — это еще 3500 гривен. Так что обращайтесь, номер шапки профиля.